Доброе утро, я всех приветствую на канале Таро для сердца и души, с вами Елена. Сегодня мы будем делать расклад, что стучит, что гремит на пороге, что стоит, для огненных знаков зодиака. Да, вот, я решила вот так вот поделать на знаки зодиака, посмотреть. Лев, Овен, Стрелец. Делать будем на Таро Райдер Уэйта, советы спрашивать, советы предупреждения у колоды. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Писать не можете в WhatsApp, Telegram, Viber, в Одноклассники, в ВК. Писать можете в любое время дня и ночи, мне не принципиально. А взамен прошу лайки, комментарии, подписки. Так, все. С официозом мы закончили. Теперь начинаем с самим раскладом. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит для огненных знаков зодиака. Начнем мы со львов. Ну, тут все, тут же не как 4 королевы, загадывать не надо, да, тут вы знаете свой знак зодиака, вы уже его вот априори смотрите. Так, что стучит? Это где-то в районе полугода. Что гремит? Это в районе 3 месяцев. А в точке здесь сейчас, да, поняли? И, соответственно, на пороге что стоит? Это в районе месяца события. В конце спросим совет. Так. Что стучит? Это в районе полугода. Женщина будет очень сильно хотеть подарить свою любовь. Именно подарить. Нет, тут, конечно, хочется и ответных, да, все-таки по 6 пентаклей хочется взаимооборота какого-то, да, в любви. Но тут именно женщина больше всего хочет именно подарить свою любовь. Я хочу подарить свою любовь. Я хочу доказать ему, что я серьезно настроен. То есть тут почему-то женщина думает, что мужчина не воспринимает ее всерьез. Что он считает, что она легкая такая, что с ней ничего серьезного не построишь. И она разочарована, что это может привести к концу, что он может просто уйти. Тут именно женщина хочет, понятно, что хочет взаимных чувств, но она хочет именно доказать, что она настроена серьезно к мужчине, что она не просто легкий какой-то формат, что она действительно серьезная. Но почему-то то ли не знает, как ему показать, то ли боится, что он ее всерьез не воспримет. Но она как девочка рядом с ним, он ее всерьез не воспринимает. Тут, понимаете, тут мне такое ощущение идет, что обыгрывается возраст. Мужчина намного старше девушки, и он ее не воспринимает всерьез, потому что она как будто еще молода. А она хочет ему доказать, что она уже серьезная, взрослая девушка, что она не ученица в его глазах. И она думает, что он хочет расстаться с ней из-за того, что вот тут вот обыгрывается возраст какой-то, он более опытный, что ли. Тут страх именно того, что он уйдет, потому что он ее всерьез не воспринимает. Так, что гремит? Это где-то в районе 3 месяцев. Тут какая-то борьба 2 мужчин за сердце одной девушки. Тут не сколько борьба. Тут один какой-то постоянный товарищ, но он вот тут именно не восприятие всерьез. Он как-то о себе больше, о себе, о любимом думает. И есть еще один товарищ.
Это новый какой-то. И он к ней очень сильно проявляется. Прям он на нее нацелен. Хочет пойти с ней в серьезные отношения. И вот товарищ, который не воспринимает всерьез. Тут все-таки возраст обыгрывается. И тут какая-то борьба двух мужчин за сердце одной девушки. Да. Так, на пороге что стоит? Ну, тут два мужчины, да, тут двое мужчин. Тут прям тройничок, двое мужчин. Тут один мужчина хочет отношений с девушкой, но девушка не хочет с ним отношений. И один мужчина старше, он именно проявляется, но мелким масштабом. Напишет смс-ку, еще что-то. А девушка прям залипла на него, на этого товарища. И вот этот вот тройничок, он уже на сегодняшний момент есть. То есть это уже сейчас есть. Ну, девушка стоит перед выбором, да. Короче, что стучит, что гремит на пороге, что стоит. Да, начинаем теперь с другой стороны. На пороге что стоит, это где-то в районе месяца. Но тут мне именно идет энергия, что это уже происходит. Да, это уже как-то давно длится. Тут двое товарищей сражаются за сердце одной девушки. Один очень активно проявляется с романтикой, именно влюбленный, но она от него отворачивается, он ей не интересен. Да, он ей вообще никак. Есть еще один товарищ, он именно старше. Он проявляется, но как-то без особого энтузиазма. И она вот на этого товарища зациклилась, залипла на этого мужчину, девушка. И она стоит перед выбором двух мужчин. Это уже петрушка давно длится. Что гремит? Это в районе 3 месяцев. Борьба двух товарищей, тут более активные действия. Тут уже рыцарь, это король влюбленный уже очень сильно. Он очень сильно подвис на эту девушку, прям очень сильно проявляется. Он ясно хочет быть с ней вместе, он хочет все изменить. И второй, вот который старше, но он как-то наоборот, более пассивен стал. Ему как будто вообще не интересно. Он на себя только внимание любимого обращает. Да, он как бы в себе весь. Но при всем при этом он именно своим холодом триггерит девушку, и она на него залипает еще сильнее из-за этого. И тут именно двое мужчин борются за сердце одной девушки. Дальше. Что стучит? Это в районе полугода. Тут мужчина, который старше, есть уже, да, в пространстве. Вот этого товарища уже нету, который влюбленный. А девушка хочет показать свою, не то что заинтересованность, а свою серьезность намерений. То есть она хочет доказать ему, что она серьезна, она действительно очень сильно его любит, она серьезно к нему настроена, чтобы он не смотрел на нее как на девочку. То есть ее очень сильно пугает, что он смотрит на нее как на ребенка, не воспринимает ее всерьез. А она серьезная, она действительно готова пойти в серьезное. И она очень боится, что он от нее откажется, потому что возраст. Да, у нее какой-то прям, она прям не будет, у нее сил не будет из-за того, что ее страх этот будет съедать. Так, давайте совет девушки. Совет. Полюбите и побалуйте своего внутреннего ребенка. Ну, то есть я говорю, тут девочка и мужчина. Ну, простыми словами, просто как бы вы слишком залипаете на этого мужчину, вы больше на себя внимание обращаете, чем на него. Будете больше любить себя, будут больше любить вас. То есть это вот самое лучшее, действительно, вот, это здоровая манипуляция. Любить себя, чтобы полюбили тебя. Предупреждение. Эксцентричность и неуправляемость могут оттолкнуть вас от других людей. Ну, то есть тут явно девушка будет пытаться показать себя, чтобы он воспринял ее всерьез, этот мужчина, да, она будет показывать себя со всех сторон, как на подиуме, да. Вы особо там актерское мастерство не включаете, а то включите и еще сильнее оттолкнуть мужчину. Тут все-таки скорее за естественность.
как-то так. Все, я благодарю львиц. Тут львицы прям. А мы переходим. Сейчас я соберу колоду и перейдем. А мы переходим к овнам. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит. Я напоминаю, что расклад общий, да, проиграется не у всех. Что стучит, это в районе полумесяца. Господи, полумесяца, полугода. Полумесяца. Что гремит? На пороге что стоит? Это в районе месяца. Что стучит? Это в районе полугода. Ну, тут тоже тройничок у меня идет, только тот мужчина не свободный, имеет жену и тайную женщину. Тут мужчина очень часто будет ездить к своей любимой тайной женщине. Жена будет знать, куда он ездит, и будет пытаться его вразумить не ездить. Тайная женщина. Просто я не знаю, в каком формате меня сейчас женщина смотрит. Так что слушайте, если вы жена и если вы тайная женщина, для себя информацию. Да? Тайная женщина будет очень сильно страдать из-за того, что нет динамики в отношениях. Но мужчине в браке именно будет очень тяжело. Он будет чувствовать себя именно в браке. Тяжело. Я какая-то сегодня потерянная. Да, мужчина в браке, ему будет тяжело именно находиться с женой в браке. Этот брак для него будет тяжелый нож, и он будет постоянно срываться и уезжать к любимой тайной женщине. А тайная женщина... Да, она как будто будет заставлять делать его выбор в пользу поездки какой-то к себе. Ну, то есть вот это, как бы, вот он будет к ней ездить. Ну, а девушка будет страдать из-за того, что нет динамики в отношениях. Что гремит? Это в районе 3 месяцев. Ну, тайная связь. Извиняюсь. Слушай, это так интересно. Тут мужчина с супругой на одной работе работают. И у него жуткое желание, может, у них бизнес общий. Именно у них какая-то деятельность общая. Вот что-то либо работают на одной работе, либо у них деятельность общая. Но они как будто оба делают деньги в одном месте. И он будет не хотеть даже ходить на эту работу, ездить в свой офис, в бизнес, да, там что-то. Тут именно залипание на тайную женщину. Да, тут прям любимая идет. Любимая тайная женщина. Причем она будет бороться с его женой, но не в открытую, да, а просто своим поведением. Она будет для него настолько любима, что это будет бороться вот с... Вот как объяснить? Да что такое-то? Борьба без борьбы. То есть она будет своим поведением именно бороться с его женой. Вот она есть, и его это уже триггерит. Да? Он настолько залип на нее, на тайную женщину, что он ее видит, и он уже не хочет видеть свою жену. То есть тут вот прям он очень сильно будет залипать на тайную связь. Тут вообще тут мужчина прям потерялся. Очень сильно влюблен. Очень, да, тут очень глубокие чувства к тайной женщине. Прям очень сильные. То есть и тайной женщине, там ей делать-то ничего не надо. Он уже настолько залип, что он ее видит, и все, он жену свою забывает. Он даже не хочет... Тут какая-то деятельность супругов. Он даже не хочет уже продолжать вот эту деятельность. Так, на пороге что стоит?
Это в районе месяца. Неудобно. Так, неудобно. Ну, находясь, да, дома, он будет мечтать о женщине, которая его очень сильно манит, тянет, которую он любит. То есть он уже, да, он уже выбрал ее, он ее уже выбрал, тайную женщину. Ему страшно, но он выбор уже свой сделал. Ну все, тут мужчина принимает решение разводиться. Тут прям вот уход, уход, уход. Он настолько уже в своем браке чувствует себя одиноким, разочарованным, что он очень хочет уйти, он уже мечтает тут о тайной женщине, которая его очень сильно сексуально манит, тянет до безумия. Так, резюмируем, да, что стучит, что гремит, на пороге, что стоит. Идем вот отсюда. На пороге, что стоит. Это где-то в районе месяца. Мужчина не свободный, мечтает развестись с женой, одиноко ему там одиночество вдвоем испытывает, разочарование в браке, очень сильно мечтает о женщине, которую любит, которую его очень сильно сексуально манит, он ее уже априори выбрал, как свою постоянную партнершу. Что гремит? Это в районе 3 месяцев. Не могу видеть свою жену, какой-то тут общий бизнес, какая-то деятельность, не могу видеть свою жену. Если вы супруга, вы вот слушаете для себя информацию. Если вы тайная женщина, слушайте для себя информацию. Не могу видеть свою жену, я к ней очень холоден, не испытываю никаких чувств, только негативные эмоции, я вообще от нее пытаюсь закрыться, защититься. Она, все меняется, он говорит, и все меняется, я уже не хочу вот того благополучия, которое мы с тобой строили. Залип очень сильно на тайную женщину, тут очень сильное залипание, сильная любовь, сильные чувства. Он ее видит, и в нем вот эта вот борьба. То есть, вот знаете, 2 женщины сошлись, но одна выиграла, потому что она просто есть. Вот ей бороться даже не надо. Она вот посмотрит на него, и все, и он сдался, он все. То есть он ее уже выбрал. Она поборола, она получила его как приз за борьбу, которой не было. Вот она... Ну вот как-то так. Что гремит? Это в районе полугода. Тут, ну пока все это, брак есть. Брак тут присутствует пока. Но очень тяжелая для него ноша этот брак. Тайная женщина страдает, потому что нету динамики в отношениях. А супруга пытается его вразумить, что ж ты делаешь-то? Куда же тебя тянет-то? А он все, он потерялся. Он уже сделал выбор в пользу тайной женщины. Да, сделал выбор уже. Да, он все, он уже ушел в мечты, он уже, ему ничего не надо. Так, совет. Совет и супруги, и тайной женщине. Да? Кому вот сейчас, кому карты совет скажут, переворачивайте на себя. Терпение и труд, все перетрут. Ну, тут как бы и то, да. Если вы тайная женщина, терпение вам. Если вы супруга, ну, попробуйте, потрудитесь, попробуйте его вразумить, может, что получится. Но тут прям залипание. И предупреждение, соответственно. Вам необходимо трезво оценить свои возможности. Все то же самое. Прям вот советы и предупреждения. Прям ровно для 2 женщин. Да? Необходимо трезво оценить свои возможности. То есть, если вы считаете, что вы можете вытянуть вот эти отношения с ним, значит, идите, дать терпение вам и труд. Все перетрут. То же самое супруги. Оцените трезво свои возможности. Если вы считаете, что вы все-таки способны его остановить, да, то тогда также терпение и труд все перетрут. Все, как-то так. Я благодарю Овнов. Но тут именно мужчина утонул в тайной жизни. Ну, тут прям очень сильные чувства, он очень сильно любит. Так. А мы переходим к стрельцам. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Так, что стучит? Это в районе полугода. Что гремит? Это в районе 3 месяцев. И на пороге что стоит? Это в районе месяца.
Что стучит? Это в районе полугода. Так, тут уход в новое. Тяжелое какое-то переходное состояние, переходное. Но тут именно отпускание старого и уход в новое. Мы отказываемся от чего? Тут расставание идет, люди расстаются. Потому что в отношениях уже давно нет ничего. Человек чувствует, женщина чувствует себя одинокой в отношениях. Развод, что ли? Ой, тут еще так. Тут, вот тут меня смотрит супруга. Именно потому что она разводится с мужем, потому что муж ушел налево, и она не может этого терпеть больше. Ей в браке с ним уже одиноко, она уже с ним чувствует себя ненужной. Так и смысл оставаться. И это очень тяжелая ноша, но она принимает решение разводиться. Да, тут именно супруга меня смотрит. Муж охладел, закрылся. Все, тут развод. Тут именно развод идет. И причем женщина принимает решение, что нужно разводиться. Это что стучит в районе полугода. Что гремит в районе 3 месяцев. Ну, мужчина уходит, да, мужчина уходит, но возвращается. Слишком он прям вот, мужчина муж, да, он муж. Никто не спорит, не оспаривает, да. Но вот при всем при этом по жезловым энергиям очень сильная сексуальная активность, и он постоянно уходит из дома, чтобы свою сексуальную вот эту активность насытить, присытить, да, чтобы насытиться просто-напросто. То есть тут прямо ходит уже систематически. Гуляет мужчина. Да, вы как будто устали бороться за то, что уже нет смысла. Да, вы говорите, что я постоянно борюсь, я постоянно пытаюсь быть лучшей для него, лучше, я пытаюсь быть красивой, я пытаюсь зарабатывать деньги, я пытаюсь любить его таким, как он есть. Хотя я ясно понимаю, что все время есть другие женщины. Причем здесь я не говорю, что одна женщина. Тут есть другие женщины. А он постоянно ходит к другим женщинам. И вы говорите, это постоянно. Это постоянно. Что? Да, он очень сильно сексуальный, очень сексуально активный мужчина. Очень. На пороге что стоит? Это в районе месяца. Ну, тут прям сексуальная активность очень сильная у мужчины. Он прям спит и видит как бы кого-нибудь. Да, он постоянно уходит налево. Постоянно. Тут постоянно левак идет. Вот постоянно. Он как мартовский кот 12 месяцев в году. И причем он не то, что не скрывает, он этим даже кичится где-то в какой-то мере. То, что он такой сексуально активный, такой. А вы говорите, эти женщины, я потеряла им счет, их было много. Да, тут прям какой-то... И это, как бы приносило боль. Постоянно об этом думали. Вы все думали, что может все наладиться, а ничего не менялось. Все так и было. Он постоянно уходил к другим женщинам. То есть тут именно сексуальная активность. Так, резюмируем. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит. На пороге что стоит? Но тут это уже есть, это уже в вашей жизни. Тут муж, вечно гуляющий мартовский кот, постоянно гуляющий. Вы что-то пытаетесь, во-первых, вы уже потеряли счет женщинам этим счет, да? Во-вторых, он даже этого уже не скрывает о том, что он такой, прости господи, сексуальный гигант. Вы все что-то будете пытаться, может быть, изменить, да, но во-первых, вам это очень сильно приносит страдания, да, вы постоянно видите вот эти вот смс-ки, которые ему приходят, сообщения какие-то, да, они вас разочаровывают, вы видите, как он уходит, там пишет, то есть он как по сути уже не скрывает этого, да, и ничего не меняется, но будет еще надежда, что все-таки изменится.
Что гремит? Это в районе 3 месяцев. Тут очень сильная сексуальная активность мужчины. Он уже просто будет уходить на... Вы все будете пытаться думать, ну, может быть, я там... Вот тут какое-то изменение во внешности, сделаю прическу. Какая-то я буду красивая. Вот что-то вы попробуйте поменять в себе, чтобы доказать ему, как вы любите его. Чтобы, ну вот, какая-то последняя попытка с вашей стороны будет именно преображение себя. Чтобы хоть как-то соответствовать конкуренции вот этим женщинам, к которым он уходит. А он все равно... И это как-то... Это не, короче, эта карта не сыграет. Она... Все равно он будет уходить. Так, и вы уже будете понимать, что это уже вот, ну, это систематически. То есть тут идет слово «постоянно». Это постоянно происходит. Он постоянно это делает со мной, да? Я постоянно пытаюсь быть лучше для него, а ничего не меняется. И что стучит полгода, тут развод. Тут женщина принимает решение о том, что она уже не хочет быть, вот во всем в этом вариться, в общем, короче говоря. Что она хочет просто закончить это все, это бесполезно. Все ее порывы, да, его как-то образумить, все это бесполезно. Так, ну совет вам. Учитесь ценить каждый миг вашей жизни. Будьте благодарны за всю вселенную. Ну, то есть тут прям вот как урок вам. Чтобы на будущее с таким товарищем не связываться. Не терпеть, в общем, короче говоря. Да, ну вот выскочило предупреждение. Не привязывайтесь к результату, не проявляйте излишнюю заинтересованность. Наплюйте, короче говоря. Я эти карты, вот эту колоду, мне она очень нравится, я ее интерпретирую по-своему, мне очень нравится. Вот, наплюйте на все это и скажите ему спасибо и уходите. Как-то так. Все, я благодарю стрельцов. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Писать мне можете в WhatsApp, в Telegram, в Viber, в Одноклассники, в ВК. Писать можете в любое время дня и ночи. Взамен прошу лайки, комментарии, подписки. Все, я благодарю огненных знаков зодиака. Мы сегодня делали на огненные знаки зодиака. Все, всем спасибо. Пока-пока.